Ух ты, ёб твою мать, нихуя! Ёбаный, сука, блядь, а! О, бля. Ебать. ФС 7751-135 зарегистрировано Управлением Роскомнадзора по Удмуртской Республике. 15 декабря заканчивается программа утилизации. Пидорас, блядь, ебаный, сука, блядь! Люблю ради ИСКа. Ё-моё! Пришел в банк снять крупную сумму, а тебе говорят, денег нет, зайдите попозже. И эти сроки будут переноситься. Наташа. Спасибо. Геннадий Горячев, наш парламентский корреспондент.
Это тут поворот, да? Здесь надо развернуть. Ох ты, нихуя себе. Дебилы втроем ездят.